Здравствуйте, добро пожаловать на канал Галина Jewelry. Меня зовут Лена, и сегодня я хочу показать вам свои покупки с AliExpress. Сегодня тут у меня есть фурнитура премиум качества, совершенно милашные подвесочки, очень интересные подвески, знаете, такие необычные, и фурнитура обычная под серебро, но очень тоже симпатичная и интересная. Давайте начну я с премиум качества фурнитуры. Смотрите, взяла я швензы в золоте и швензы в серебре. Смотрите, швензы в золоте у меня два дизайна. Вот такие, вот такие. Золото такого светлого цвета. Швензы, видите, будут прикрывать дырочку среднего такого размера они. Вот. Петля разъемная здесь, вот на этих сережках. На этих все то же самое, петля разъемная среднего размера. Видите, какая здесь высокая вот эта часть, то есть она прикрывает, это смотрится очень интересно. Вот эти серьги, эти швензы и те, хоть вроде и простые, но смотрятся очень интересно. Знаете, вот это слово стильно, вот они смотрятся стильно. Не богато, не роскошно, а вот именно стильно. Понравилось. Довольна. Этих вот 3 пары было, а этих всего 2. Причем вот эти серьги, они мне пришли по ошибке. Я заказывала совсем другой дизайн. Одни я уже использовала. В общем, я заказывала совсем другой дизайн, но пришли вот эти. Ну, честно говоря, я не расстроилась, потому что дизайн этот мне тоже очень понравился. Хорош. Так, теперь серьги под серебро. Тоже их тут 3 пары. Посмотрите. Ой, сейчас. Посмотрите, какие интересненькие. Такие резные, филигранные, да, вот можно сказать, но без всяких кристаллов. В общем, у них, ну, тоже дырочка, получится, немного будет закрыта. Тоже они такого среднего-крупного размера. Тоже очень-очень приятные. Вот. Причем они, ну, такого среднего серебряного цвета, не темные, не очень светлые. Ну, я говорю, очень приятные сережечки, не тяжелые. Петля разъемная, вот так вот она выглядит. В общем, давайте как-нибудь покажу их вместе. В общем, довольна. Я еще поняла, что нужно вот такие будет взять в серебре. Очень понравился дизайн. Прям такой прям ходовой. Много к чему подойдет. Да и эти тоже на самом деле. В общем, довольно. Вот такие вот швензочки мне пришли. Палочки, витые, какие хорошенькие, да? Очень симпатично из них делать чокер. Вот. Или вот прям вот так, пас, ну не в пас, а одну к одной. Или делать через бусинку какую-то. Вот. Милые. А вот такие, смотрите, я взяла. Гнутые. Это уже, мне кажется, из них будет хорошо делать очень сережки. Такие. Ну, в общем, хороший тоже цвет такой вот. Видите, ну, такой же, светлого золота. Вот, позолоченные они. В общем, довольна. Так, и еще из позолоченной фурнитуры, смотрите, взяла я вот такие тоже светленькие бусинки. Бусинки. Так, вот такие светлые бусинки. Бусинки сейчас покажу. Посмотрите, какие они. Вот такие витые, немножко как бы неправильной, что ли, формы, да, они тоже приятные. Мне кажется, их можно как проставочные делать или как самостоятельные, наоборот, такой акцент. Но мне нравятся такие вот. Вроде как и простые, вроде как и интересные бусинки. В общем, довольно тоже. Так, и цвет хороший. Он и не лимонно-желтый, вот этот вот, и не очень, и не ярко-желтый, и не красный. В общем, такой нейтральный, светлый желтый. Хорошенький. Так. Ну и последние бусинки, это уже прям проставочные, золотые малышки такие. Так, сейчас 3 миллиметра. 3 миллиметра вот такие золотые малышки. Такие. Они, видите, немножко такие вот резные.
и как они лазером, в общем, ну, вы поняли, да, вот такие. То есть они блестят очень хорошо. Я брала такие, по-моему, брала, заканчивались, эффектно они смотрятся, тоже так. И просто, и хорошо. Добавляют блеска без кристаллов. Ну, взяла еще такие вот хорошие. В общем, это были покупки у меня с позолотой. Так, теперь посмотрите. Пожалуйста, какие интересные я купила подвески. Посмотрите. Мне-то они почему-то, ну, они просто треугольники, да, но они мне так напомнили акульи зубы. Вот эти вот 3. Смотрите, вот этот радужный. Это они из нержавейки. Так. Серебряный. Такой же, видите, они немножко вогнуты. Треугольник он равнобедренный, но не равносторонний. Да? И в золоте. Смотрите. И такие немножко... Они кажутся, что текстурные, но... Ну да, они и есть текстурные. Вот. В общем, вот такие вот. И еще я увидела вот такой треугольник. Видите? Тоже текстурный, выбитый, тоже из нержавейки. Его я тоже взяла. Хотя вот этот, кстати, так это похож очень на арбузик. Если закруглить бы еще вот эти уголки. Так, ну в общем, чтобы сделать это еще интереснее, посмотрите, что еще я купила. Я взяла вот такие вот треугольнички, тоже из нержавейки. И думаю, как-нибудь, может быть, сделать вот так серьги. Ну, можно и без них. Но я думала, может быть, даже что-то вот так. Вообще, конечно, такие элементы используют часто в не вышивке, а делают серьги такие кисти, да, вот из бисера. Но мне кажется, вот такое что-то тоже можно было бы сделать. В общем, взяла я это все вместе. Почему-то вот захотелось треугольников мне. Ну вот взяла. Вот. В общем... Давайте еще раз так покажу поближе. Видите, какие они? Но мне они очень понравились. Они, кстати, не тяжелые. Вот. Этот чуток потяжелее, но не сильно. Так, следующее я взяла еще вот такие вот подвесочки полумесяца. В розовом золоте. Надеюсь, видно, что это розовое золото. Вот очень надеюсь. Вы знаете, вот так вот можно приложить, видите? Розовое золото оно. В розовом золоте, извиняюсь. И в цвете gunmetal, да, темный металл. В общем, такие я брала в золоте и серебре. Они двусторонние тоже, вот такие побитые, текстурные. У них 2 дырочки сверху и снизу. Можно хоть так, хоть так использовать. Очень мне нравится их использовать в сережках. Вот. И вот увидела я наконец-то их вот в темном металле и в розовом золоте взяла. У них вот это покрытие, они идут не как позолоченные. Вот эти серьги, ой, извиняюсь, эти коннекторы, подвески, они не позолоченные, они стоят недорого. Но они носятся очень хорошо. Вот я в сережках с такими коннекторами я и плавала, и, ну, не мылась, но, знаете, ну, вот долго их ношу, и, как я уже говорила, ношу неаккуратно, и ничего с ними не делается. Вот совсем ничего, от слова совсем. Их даже полировать не надо. Они вот как были блестящие вот такие, так и есть. Так что, ну, вот эти я еще, естественно, 2 цвета я их не носила, но... Золото и серебро могу рекомендовать точно. Ну и вот нашла еще 2 цвета. Слушайте, розовое золото с темным так красиво смотрится. Смотрите как. Вот так. Полная луна. В общем, вот такие. В общем, еще я взяла очень милашные подвесочки. Смотрите, какие. Тут 2 варианта у меня. Кофе. Вот. Кофе на вынос. И кофе, посмотрите, какой кофе с котиком. Что может быть лучше, да? Так, и вот причем эти котики, тут был микс.
Тут были они и в серебре, вот видите, и в золоте. И чашечки-то разные. Беленькая чашечка, розовая, зеленая, черная, фиолетовая. Да, вот так, в общем. Ну, вы посмотрите. Я не знаю, вот комбинация кофе и котиков, это же... Да. Что хочу сказать, вне зависимости от ваших вкусовых предпочтений в подвесках, качество вот этих подвесок очень хорошее. Подобные подвески, причем и с котиками тоже, кстати, я брала, просто там были они черный котик, белая чашка, вот что у меня было раньше, по-моему. В общем, качество прекрасное. Вот эта эмаль, она носится хорошо, не обколупывается. Сами подвески сделаны очень аккуратно. Вот. И цвет у них, вот этот, он не темнеет и не тускнеет. Вот. Ну, по крайней мере, 2-3 года серьги носятся и выглядят как новые. Вот. Так что могу рекомендовать вот такого типа подвески. Такие подвески я брала и какие-то милашные, более классические, и что там, новогодние. В общем, такое. Их огромное количество. Вот, но то, что их объединяет, это хорошее качество. Так что могу рекомендовать. Единственный момент, прошу обратить внимание, что когда вот эти подвесочки покрупнее, ну вот знаете, там сантиметра 2,5-3, они уже такие тяжеленькие. То есть если вы планируете их использовать на серьги, ну там одна подвеска и все, наверное, мне так кажется. Вот. Малышки, конечно, такие легкие. Но вот повторюсь, что независимо от ваших вкусовых предпочтений, качество у них подвесок подобного рода очень даже хорошие. Собственно, поэтому я их продолжаю покупать. Они вот чудесно носятся. Ну и я люблю такое вот милашное. Так, ну вот это, пожалуйста, такой более классический вариант. Смотрите, это тоже эмаль. Тоже все подобного рода подвески. Вот видите сами, да? То есть они совершенно такие же, по сути-то. Вот эти подвесочки. Только дизайн другой. Видите сами, он такой вырезанный, филигрань как бы, да? Это у нас журавль и цветущая вишня сакура. Такие серьги я уже сделала себе с ними. Очень довольна. Ну вот, пожалуйста. Вот это, кстати, крупный такой размер у подвески, но из-за того, что она филигранная, она не тяжелая. Вот. В общем, тоже всячески, ну не знаю, я могу только всячески рекомендовать подобные. Очень они хорошенькие, милые. И знаете, вот если нужно там, на праздник сделать, ну, например, на 8 марта сделать всем подругам по паре сережек, вот, пожалуйста, можно купить набор таких 10 подвесок там за 3-3,5 доллара швензы и, пожалуйста, готовы всем подарки. Можно, конечно, их в вышивку использовать, видите, можно просто пришить куда-то, если надо, такой центральный элемент, да, например. Ну и последнее, хочу показать вам интересные материалы из под серебро. Первое, что хочу показать, это вот такие подвески. Смотрите. 2 дракона целуются и хвостиками вот так вот. Милота, милота, милота. Это такое немножко состаренное серебро. Не очень они тяжелые. Можно даже на сережку можно, если хочется. То есть вот эти вот можно откусить ушки и сделать сережку. Можно в вышивку. Наверное, я так и буду использовать на самом деле. Можно просто колье сделать, не заморачиваясь. В общем, ну, очень миленькие элементы. В пакете их было, друзья, 5 штук. Так что можно, да. В общем, понравились. Мне нравится такое все, знаете, немного фантазийное, готическое, довольно. Ну и потом... Знаете, драконы же, они часто их еще делают таких вот китайских драконов, ну, китайского вида, да, вот, или каких-то очень уж монстрозные совсем, а эти такие милашные дракошечки. Так, еще я взяла
По-моему, это было у Татьяны Дубинской видео, где я увидела вот такие застежки на браслет. Чем они интересны, друзья? Они магнитные. Что хочу сказать, друзья. Ну, они симпатичные. Видно, что это не премиум качество. Вот, но симпатичные. Застежка сама, мне очень понравился вот этот вариант. Но, большое но, вот видно, что не премиум качество. У них, вот, я с ними ничего не делала еще, выпал кристалл. Ну, я поищу в своих закромах, может, найду какой-нибудь и вставлю. Или вообще все эти кристаллы просто отколупаю, пускай будет без кристаллов. Но вот как по мне, лучше бы они сделали его просто гладким, без всего этого дизайна и без кристаллов. Мне кажется, было бы это лучше. Потому что вот эти кристаллы хорошо смотрятся, когда качество получше. Так лучше уж было попроще. Но, опять же, тут вот, знаете, если очень нравится, ну, как застегивается, способ застежки, то, ну, мне кажется, замечательно. Вот это да. В общем, вердикт такой. Они симпатичные, на премиум качество не тянут, но симпатичные. Механизм сам прекрасный, великолепный. По красоте уже смотрите сами. Вот. Бывает брак. Ну, вот у меня из 5 один, получается, вот бракованный кристалл выпал. В общем, вот так. Мне понравились. Думаю, как закончится, буду еще покупать, потому что, опять же, механизм прекрасный. Но нужно иметь в виду, что есть брак. Так, следующее хотела показать вот такие швензы. Это вот такой вот тоже, видите, ну, текстурный, битый такой эффект. Мне очень нравится подобный эффект. Швензы из нержавейки, хорошо они носятся, ушам нормально, приятно. Вот, дизайн простой, но при этом симпатичный. Очень они такие гладкие, блестящие, носятся хорошо. Вот. Еще один материал из нержавейки, это цепочка. Цепочка, смотрите, она довольно-таки крупная, и она тоже текстурная. Надо было это видео назвать «Текстурные покупки». Смотрите, какая. Такая слегка необычная звенья. Одно звено крупнее, другое меньше. Они, видите, и то звено текстурные. Разная текстура. Блестит, красиво переливается. Ну, так как это нержавейка, она не очень легкая, эта цепь. Вот. Пожалуй, единственным таким моментом могу отметить то, что так как она текстурная, она, ну, в руках держишь, она не гладкая. То есть на шее, наверное, она будет также ощущаться. Я не скажу, что она царапается как-то неприятно, но она не прям гладкая. Просто потому что, да, действительно, она вся эта цепь текстурная. Очень приятная. Тоже. Хорошенькая. Ее хорошо будет даже и разбирать. Вот такие кольца красивые. Будет хорошо использовать где-то частично, так, включениями. В общем, хорошая цепь пригодится, я довольна. Позиция это, я думаю, многим известные, знакомые вот такие выпукло вогнутые диски. Это они сделаны просто под серебро, не позолоченные, не нержавейка, но они неплохо носятся. Они, знаете, темнеют, причем они даже не то, что темнеют, а так слегка краснеют, ну, по моему опыту, но они недорогие, в принципе, неплохо носятся и смотрятся, как я уже сказала, очень и очень даже интересно. Как проставочные бусинки я их использую в основном. Ну и последняя позиция на сегодня, это вот такие бусины. Посмотрите, какие. Они такие вот неровные, плоские, под серебро. Смотрите, они. То есть сюда подразумевается, можно вставлять бусину. Так, бусину. Но чуть-чуть не могу вставить, потому что, сейчас расскажу, потому что вот эта вот дырочка, вторая,
короче, они не совсем посередине получаются. Так, вот что я пыталась показать. Посмотрите. Так, вот что я пыталась показать. Посмотрите, пожалуйста, как проходит пин. Он проходит не четко посередине. То есть, вот я пыталась сейчас надеть бусину, которая встает прям вот четко в эту дырочку, да? Не получалось у меня надеть, потому что пин проходит не посередине. Видите? Верхняя часть бусины меньше, чем нижняя. То есть, если я буду использовать тросик, я смогу это сделать. Я думаю, это сделано так, чтобы верхняя часть лежала наверху. Нижняя часть всегда будет тяжелее, она будет вот внизу, собственно, да, наверное. Чтобы оно не перекручивалось. Ну вот так вот оно. Знаете, будет интересно собрать из этого буса, действительно посмотреть. Вообще, конечно, интересно будет, если оно не будет крутиться. Будет неплохо. Но оно, в общем-то, и к этому есть еще предпосылки, да, потому что вот эта часть, она и массивнее, но еще и она, и так она больше, даже если и ровно поделить, а так она точно, вот эта часть тяжелее. Ну что ж, в общем, на сережке я не знаю, как можно это использовать, если только бусинку поменьше, ну или использовать вместо пина тросик для сережки тоже, потому что, вот говорю, я бусину туда на пине я вставить не могла. Очень это не получается, короче. Так, ну что ж, такие вот интересные бусины я тоже взяла. Друзья, ну что ж, это были все покупки на сегодня. Надеюсь, вам понравилось это видео. Надеюсь, я была вам полезна. Пишите, пожалуйста, что вам понравилось. Понравились ли вам вот эти акульи зубы? Как вы относитесь к вот такой вот милашной готике? Нравятся ли вам подобные подвесочки? Пожалуйста, напишите. Много ли нас любителей вот такой вот милоты? Ну что ж, большое спасибо за внимание. Увидимся с вами в следующем видео. До свидания.